Ну, мы э, находимся э, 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 в районе Широкина. Э, сегодня уже у нас 3 марта. Так что такая ситуация. Э, дело в том, что э, позиция боевиков э, решила обстрелять наши, э, нашу территорию с э, 120-х и 80-х э, минометов. Э, ну и тем самым, конечно нарушить, скажем так, уговор перемирия. Но <coughs> нашим бойцам это не впервые, мы привыкли к этим, так сказать, подходом. Поэтому мы обязаны просто ответить для того, чтобы немножко успокоить э, эту ситуацию. Э, самому Мариуполе ничего не угрожает, э, потому что сами позиции их отодвинуты, плюс еще э, в условиях э, перемирия они отодвинули... Э, тяжелую артиллерию чуть дальше. Но как видите <кхе> не всю. <кхе> вот. Поэтому такая ситуация. Какое оружие чаще всего враг использует? Ну вот во время перемирия. Во время перемирия эффективное оружие это миномет. Им быстро отработал и ушел. Крупнокалиберное здесь не катит, потому что нужно сближаться, они с боятся, потому что они духом уступают нам. Ну а больше такого эффективного оружия пока нет. Миссия ОБСЕ работает тут? Да, работает. Сегодня до обеда они катались по Широкину. Ни одного выстрела не было видно. А как только они уехали, со стороны противника начался обстрел из минометов. Они катаются и по той территории, которая под контролем и, и им тоже. То есть по нашим и по их позициям. Так что такие вот дела. А заезжают, ну, собственно, на позиции общаются там с парнями. Ну, я не замечал такого, чтобы общались, но на позиции заезжают. То есть смотрят, как ведется все в таком плане. За счет чего мы победим? За, за счет духа, за счет, скажем, ну, желания большого и за счет объединения всей Украины, потому что мы так никогда не были сплощены, как вот в этот момент, когда ведется вот такая серьезная война. Мы за вещь не но все-таки как будут на этом участке, на этом направлении развиваться события? <связь> э -э ну, это трудно, конечно, предсказать, но у нас уже достаточно сил, чтобы удержать противника. Это они поняли четко. Поэтому случай уже, скажем, во банка. Врага, они пойдут сюда, но мы их встретим достойно. А так, ну, предсказать сейчас пока. Мы встретили с, с тем, что Российская э, Федерация дошла до тех пор, пока она не встретилась с менталитетом людей. То есть пока их, на, э, скажем, в Луганске, в Донецке встречали с хлебом и солью, то Мариуполь, ну, скажем, на 90% людей их не воспринимает. Поэтому не столько солдаты, сколько местное население, оно сдерживает вот этот натиск. Вот, а мне никто не верит, когда я так говорю. Ну, к сожалению, да.